В нашей студии, шановный гость, Давтая, ну, глава партии европейских демократов в Грузии, э, радник ПАСЕ. Ну и э, друг наш, э, который сегодня разом с нами оценивает эту ситуацию, в которой находится Украина. вот ну, ваше впечатление от того, что сейчас происходит и как... Большое спасибо за приглашение. Во-первых, мне очень приятно находиться в этой телекомпании, телекомпании, которая была лидером той ситуации, так называемый, нельзя это назвать революцией. Ну, может, мы живем да? здесь. Да, это продолжается все у вас. Большое спасибо за это. Очень сложная ситуация, конечно же, сегодня в Украине. И та оккупация, которая идет со стороны Российской Федерации, явно видно, что Россия не собирается выполнять никакие соглашения, которые она заключила. Реально, если мы посмотрим историю, мы увидим, что все соглашения России стоят столько же, сколько стоит эта бумага, где они подписаны, больше ничего. А, а то и не а потом, цена. Да, потому что они не выполняют ничего. Мы видим, что страна украинская сторона выполняет, со стороны России идут боевые действия, и реально Минское соглашение показало еще одну вещь, что очень попало в глаза, это то, что не было признана Россия как сторона воюющая. Такие проблемы, да. Да, такие проблемы у нас были в Абхазии в свое время. Вы знаете то, что когда были оккупированы сепаратистами Абхазии и Ценмальский регион с помощью войск Российской Федерации, тогда вопрос стоял так, что э, тоже мы не признавали сторону России. Это была наша ошибка. Я об этом неоднократно говорю, потому что мы начали об этом. об этом говорили с парламентской да, трибуной. Да, всегда, да, потому что да. я требовал и вижу да. сравнение той ситуации, которая была у нас, то же самое тут. В каком плане? Сегодня мы видим то, что приходится говорить так называемый ДНР и ЛНР. Это дает то, что получается, что мы получаем какую-то сторону. Мы их легитимизируем. Да. да. В Абхазии во время Ишеварнадзе во время Саакашвили я на парламентской трибуне неоднократно требовал то, чтобы были бы выданы санкции на лидеров сепаратистов и чтобы они были в Интерполе. Потому что, чтобы тот народ, который живет на оккупированных территориях, они чтобы видели, что в к чему они пришли, что их не лидеры взялись преступников преступников, так. да. И, э, к сожалению, меня не послушали в свое время, и получилось так, что Россия потом признала их независимость. И реально так называемые миротворческие силы. Вот сегодня очень много говорят о миротворческих что, силах. Да, да, да. Что было у нас? У нас было то, что э, Совет Безопасности, ООН, э, не смог вынести решение, потому что Россия приняла право вето, что были войска ООН. После этого было принято такое компромиссное решение, как будто бы компромиссное решение, что э, мандат ООН передали миротворческим силам СНГ. Страны, входящие в СНГ, сказали, что мы не можем финансировать свои армии, которые там будут Значит, сказали, мы, да, да, мы готовы. Да, да. И так российские миротворческие силы, силы с мандатом СНГ и ООН потом в один день стали оккупационными силами. И реально, мы, что происходит сегодня в Украине? Сегодня мы видим то, что Российская Федерация, как сторона конфликта, реально, а никто больше иной, они пытаются зафиксировать ту так называемую победу, которая у них с помощью сепаратистов, и потом продолжать свои деяния. В будущем будет, вы посмотрите, если будут, будут участвовать лидеры так называемых республик, будут подписывать документы, через некоторое время станет вопрос, давайте сейчас в Европе встретимся, там будем вести переговоры. Так она, эта сторона да. уже становится юридической стороной. Готовится к затягивает. Потом скажут, давайте... Вот сейчас, знаете, очень сложно, очень сложно, чтобы было, было так, чтобы жили вместе. Давайте как-то думать о каких-то субъектах. А миротворческие силы. Какие миротворческие силы будут в Украине? Вето, право, право вето, там да. Да, у Российской да. Федерации. Допустим, будет представители ОБСЕ. Да? Допустим, Значит, вооруженных представителей там никто не пустит. Это факт. И, есть, и, и, будут, и, и будут наблюдатели с фонариком, как у нас. А те, кто ходят с фонариком, у нас один раз взорвали, и после этого даже фонарик не включают. Так что ситуация очень сложная. И я думаю, что в данный момент Украина должна четко требовать то, что от правительства, что э, сепаратисты были не только в розыске на территории Украины, а по всему миру. Почему? Потому что люди, которые идут против конституционного строя Украины, люди, которые делают совершают чистку населения, они должны отвечать. Допустим, если в центре Киева кто-то кого-то там убьет, уголовное дело возбуждается, а там идет захват тысячи, территории, десятки, тысячи, тысячи людей да. погибают. Так что, чтобы не было потом тех ошибок, которые были у нас, всегда были аргументы, мы должны с кем-то говорить. Я, и эти аргументы я слышу и здесь. Я ставлю вопрос: с кем говорить? Нет, не существует в мире человека, кто договорится с тем, кто захватил власть, прошел против Конституции, убивает людей, торгует наркотиками, торгует оружием. Как с ними договориться? Путем ну, вот договора это будет остановлено. Солидно это для Меркель, для Оланд, ну, ну для э, лидеров европейских стран. А они подталкивают Украину к этому. Да, то же самое. Они слабы... да, и тут проблема в том, что э, надо действовать самим. Пожалуйста. Надо создать такую ситуацию, если вести переговоры, чтобы с той стороны были люди, у которых в э, руки не в крови, и, и чтобы они думали, ну, и да насилие да. тоже, чтобы думала. Вы понимаете? Они сейчас как видят? Вот лидеры, которые убивают, которые идут против конституции, их принимают на уровне, допустим, где-нибудь в Минске на первом этапе. А завтра может быть в России, в России, а завтра может быть еще Европа. И они думают: да, видите, борьба идет. А если они увидят, что они никуда не выходят, тогда что? Да. Понимаете, тут надо четко километров. явные подходить. просчеты в, в началь, на начальном этапе вот Минских соглашений нашей стороны. С, се... Вот я был удивлен, когда было Минское соглашение, да. что С кем, да? европейские страны не настояли на том, чтобы Россия была стороной. Но это я, мы не настояли, чтобы Я они понимаю, насто... потому настояли. что чтобы остановить стрельбу, допустим, да. как-то как лавировать. Это... А лавирование к ничему хорошему не приводит. Потому что система не, а, одна и та же, что было в Абхазии, в Схинвале, та же самая система работает здесь. Реально мы видим то, что а, интерес Путина один: восстановить Советский Союз. Это явно видно. Так. Ничего другого тут нету. Два государства, которые стояли а, против этого, а остальные немножко так а, притихли. Это Украина. И, и, Грузия. И, и Грузия, да, Грузия и, даже и и, и и Азербайджан. Но да. сегодня мы видим то, что, ту ситуацию, которая немножко уже Грузии пришло такое правительство, которое немножко лояльно уже к России. Это большая проблема для Грузии. И как только такое правительство появилось, в тот же момент пошел натиск на Украину. Да. Вот Своего это огромное... добились там, сейчас дестабилизирует ситуацию в карабахом в Азербайджане, да. а Украина полномасштабное вторжение. И реально, мы, я думаю, что надо просто взять те... Вот мы, допустим, когда я сюда приехал, мы создали это первый прецедент Балто-Черноморский политический альянс партий против агрессии вот. России. То есть тех, кто настрадался при Значит, Советском Союзе, Эстония, и Латвия, да. Литва, Грузия, Грузия, европейские демократы, мы с Украиной. Конгресс украинских националистов, который был инициатором этой ситуации, и э, Белоруссия, и мы договорились о том, чтобы быть в одном альянсе, партийном альянсе против единого врага. Такого не было. Значит, да. Россия, государственные объединения были, да, но партийные объединения было, в да. этой ситуации такого не было. Значит, это показывает, на каком уровне идет агрессия со стороны России. То, что тут не может быть э, только партия развиваться отдельно, она все будет хорошо. Нет, не будет так если не будем мы вместе в этой ситуации, у нас сегодня, вчера была Грузия, сегодня Украина, завтра будет Прибалтика, потом будет Белоруссия, никто не остановится, это уже видно. И последнее, то, что политическое убийство, которое было в России, убийство Немцова, это еще раз показывает. Кто бы это ни сделал, это политическое убийство, правильно? Это исключительно политическое, да. пускай они не выдумывают ничего. Другой просто не может быть. Исходя из этого, я вижу то, что агрессия не будет останавливаться. І е, я хочу подякувати нашому гостю, який чітко, е, я думаю, що наші можна владці мають це зрозуміти, трошки запізнилися називати речі своїми іменами, називати всіх злочинців-злочинцями. Якщо б назвали, з ними б ніхто не розмовляв. Ну, треба виправляти цю ситуацію. І е, те, що Наша найстаріша, я б сказав, реальна партія УНАУНСО Запросила да. вас. Це зрозуміло, що вона війде до Альянсу. Велике вам спасибі брата, вам за участь. І, за... Як будете бувати, обов'язково. Да, Це аби, ваш аби, майданчик. Перше да. спасибо за приглашення. Я знаю, що у вас было день рождения и поздравляю вас. <сум> і <сум> і от подарок пісні Всекому. Не лише мій, а і багатьох. Якби живий був Володимир Висоцький. В Росії, можливо, щось, щось би інакше було. І ще раз дякую Спасибо. Спасибо, і е, наше рукостискання вам, шановні телеглядачі, за розуміння і за те, що ви з нами. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.